Моя стиральная машинка пыталась от меня убежать. Ее так трясло, что пришлось залезть в интернет и посмотреть, что с ней такое не так. Я узнал, что выходят из строя вот эти вот амортизаторы. Значит, чтобы не разбирать всю машинку, я ее поставил вот на ящике. От аккумулятора. И будем теперь разбирать. Кстати, вместо ящиков можно взять металлические кастрюли высотой сантиметров 20-30, чтобы руки могли пролезть. И также подложить с двух сторон под стиралку. С этой стороны ничего нету. Нет, здесь не надо. Так. Уперлась. А нет, все. Так вот. Опа. Раз. Так. Один готов. Так. Ой. Здесь. Поролоновая она какая-то. Хотя нет. Немножко видно. Есть. Удобнее, конечно, будет трещоткой это откручивать, если у кого-то есть. Так. Так. Не вытащим. Нужно. Так. Да. Сейчас надо. Раз. Опа. Вот.
Вес. Вот. Такая вот. Вот такая вот. Так. Вот такая вот. Амортизатор. Так. Нам нужен ключ на 13. Так. Ну, вот так. Таскиваем. И нам надо будет заменить вот эти вот шняшки. Это что-то, какой-то, что-то поролон. Скорее всего, похоже на поролон. Мягкий. Ну что ж. Что-то среднее. Линолеум, наверное, можно будет попробовать. Это отмоем сейчас. Надо газетку постелить. Ну ладненько. Так. Я нашел проложки все, вырезал такие вот прямоугольники. Вообще ширина отверстия там 13 миллиметров. Надо вырезать так, чтобы толщина вот этой всей системы была не толще 13 миллиметров. Смазываем литолом.
Кстати, один такой амортизатор стоит в районе 500-700 рублей. Но чтобы его заменить, нужно разобрать пол машинки. И потом еще сверху высверлить крепление. Что ж ты? Да, не лезешь. Ой, шла. Ой, шла. Попробуем покачать барабан. Ну, уже лучше. Ну все, спасибо за внимание.